Братья и сестры, Господь имеет слово для нас сегодня. Я сегодня проповедую по-русски. Разве это не... Вам вы рады от этого, нет? Или все равно? Или все равно? Может быть, если все равно, я могу еще пару проповедей сделать на английском. Я проповедую сегодня из книги Деяния апостолов. Деяния апостолов, 7 глава. Есть человек, у кого незаживающая рана в ноге. Незаживающая рана в ноге. Как Бог хочет вас исцелить сейчас. Положите руку на эту рану. Я повелеваю этой ране зажиться и засохнется во имя Иисуса. И в имя Иисуса будьте исцелены и здоровы. Деяния апостолов, 7 глава. Будем читать 18 по 22 стихи. Тема. Освободителя уничтожить нельзя. Освободителя уничтожить нельзя. Кто-нибудь верит в это? Или может быть, можно как-то лучше сказать? Освободителя никто не может уничтожить. То же самое. 7 глава Деяния апостолов, 18 по 22 стихи. До тех пор, как восстал иной царь, который не знал Иосифа. Этот, ухудшаясь против рода нашего, притеснял отцов наших, принуждая их бросать детей своих, чтобы не оставались в живых. В это время родился Моисей и был прекрасен перед Богом. 3 месяца он был питаем в доме отца своего. А когда был брошен, взяла его дочь фараонова и воспитала его у себя, как сына. И научен был Моисей всей мудрости египетской. И был силен в словах и в делах. Братья и сестры, я хочу начать эту проповедь, просто напоминая вам о том, что никто из нас не случайный, не есть случайность у Бога. Уничтожить нельзя, извините. И вы знаете, Моисей родился как Божий освободитель, который был помазан и избран из утробы матери. Вы это знаете? Кто знает Моисея? Аминь. Мы все знаем его, мы все знаем Моисея. Он тот человек, который Бог помазал, чтобы вывести Израиля из египетского плена. Тут не ответит на один вопрос. Когда Бог избрал его быть освободителем, когда он родился, до того, как он родился, или когда ему исполнились 40 лет, и он получил призвание. Как? До того, как он родился. Еще в утробе матери, Бог его избрал быть освободителем. Мы согласны с этим? Аминь. Вот. Бог избрал Моисея быть освободителем, еще в утробе матери. Это значит, что он особенный ребенок. Он специальный ребенок. Он не заурядный, он не обыкновенный ребенок. Он избранный Богом ребенок. Он помазанный ребенок. Он ребенок, который предназначенный, не просто призванный, но избранный Богом ребенок. Он был избран Богом быть освободителем. Он освободитель еще с утробы матери. Потому что написано Иеремия, 1 глава, 5 стих. Вы можете открыть? Иеремия 1:5. Там написано такие слова. Прежде нежели я образовал тебя, в чреве
я познал тебя. И прежде нежели ты вышел из утробы, я осветил тебя. Пророком для народов поставил тебя. Согласно этого места Писания, как вы думаете, Бог избирает людей из утробы матери только некоторых, или только Моисея, или всех? Вот. Я хочу, чтобы вы знали, что это место Писания не относится только к Моисею или к Иеремии. И поэтому я говорю и назвал тему «Освободителя уничтожить нельзя». Слушай, если Бог не просто тебя создал, но Он дал тебе жизнь, Бог вам дал жизнь, не просто жизнь в утробе матери, но Он дал вам родиться, вы выросли, было много попыток вас умереть, вам умереть, но вы не умерли, вы жили до того дня, до сих пор, еще вы не просто жили на свете где-то, Бог нашел вас, Он послал своего духа на вас, Он спас, искупил вас, омыл вас своей кровью и привел вас в Его тело. Это может говорить только об одном, о том, что вы так же, как и Моисей, есть незаурядный человек. Брат и сестра, смотрите на меня и слушайте внимательно. Ты специальный, ты особенный ребенок. Ты такой же специальный перед Богом и для Бога, как Моисей. Слушайте, тем более, если Бог спас вас, поверьте в этом. Не надо доказать это. Доказательство в том, что вы здесь. На Украине 50 миллионов человек. В Киеве 3 миллиона. Почему именно вы? Почему именно вас Бог спас? Почему именно тебя Бог привел в церковь? Почему именно до тебя дошло Евангелие? Это потому что ты избран. Это потому что Бог избрал тебя еще с утробы матери. Слушайте, ты не заурядный человек. Ты особенный. Ты познан Богом и небом. Как и Моисей. И не просто познан Богом и небом, и не просто особенный и избранный. Слушайте, братья и сестры. Я хочу, чтобы вы не забыли это никогда и запомнили. Слушайте. Ты избран быть освободителем в этом поколении, в твоем поколении. Каждый из нас, спасенный Богом, искупленный кровью, приведенный в тело Христа, мы помазаны уже, чтобы быть освободителем. Ты Божий освободитель. Ты Божье оружие. Ты оружие в руке Бога. Ты Божья надежда. Это тебя Бог нашел, когда Он искал освободителя для твоей семьи. Потому что Он знает, что Он тебя спасет. И когда ты будешь спасенным, ты будешь там освободителем. Освободитель. Почему Моисей стал освободителем? Мы можем теперь говорить очень просто, потому что он вывел из Египта 1,5 миллиона человек. Израильского народа. Это факт в лице. Он освободитель. Он освободит сколько людей? 1,5 миллиона. Мы говорим, да, это правда, он освободитель. Ты думаешь, но я никогда не смогу спасать сколько людей, как пастор Сандей, или как Моисей, или как Иеремия. Я не смогу никогда это сделать. Алло, слушайте. Работа и суть призвания освободителя не в количестве освобожденных, но в том факте и сути его работы. Кто-то призван, как Моисей, быть освободителем для 1,5 миллиона. Другой призван быть освободителем для десятка. Другой призван быть освободителем для одного человека. То уже через кого уже кто-то пришел к Богу и сидящий здесь. То через тебя пришел от тебя одного человека. Вы не знаете, что это значит, ты стал освободителем для этого человека? Ты освободитель. Это есть факт. Ты уже занимаешься делом освобождения. Ты уже выводишь кого-то тоже из Египта. Ты уже спасаешь кого-то, как Моисей. Мы такие же помазаны, как Моисей. Мы такие же помазаны быть освобождением и освободителем для людей.
Бог спас вас, щоб бути освободителем vom кругу, де ви знаходитесь. Кого-то Бог поставит освободителем над народом. Кого-то Бог поставит освободителем над страной. Кого-то Бог поставит освободителем над конкретным подъездом, над домом каким-то, над народом. Мы верим, что Бог пошлет нас в Китай, чтобы в итоге присоединиться к ним и быть освободителем там. Мы верим, что Бог пошлет нас в арабский мир, и мы будем освободителем для арабов. Мы верим в это. Если бы моя сестра не пришла к Богу, я бы не пришел, может быть. Это через ее я пришел к Богу. Она стала освободителем для нашей семьи. Благодаря тому, что она спаслась. Hello? Оценивай себя по достоинству. Бог никого не спасает случайно. Бог никого не приводит в церковь случайно. Бог никого не приводит к покаянию случайно. Вы знаете, что это значит? Это значит, Бог пролил свою кровь ради вас. Разве кто-то может пролить свою кровь зря? Просто так? Боже мой! Наша беда в том, что мы не верим в себя, когда Бог верит в нас. Начинай верить в себя. Если Бог мог доверить тебе, чтобы спасти тебя, пролить свою кровь ради тебя, верь в том, что ты осуществишь твое призвание. Верь в том, что ты важный для Бога. Ты важный для мира. Чья-то судьба зависит от тебя. И поэтому я хочу проповедовать вам сегодня на теме. Ты освободитель, будь уверен. Это с одной стороны. И потому, что ты освободитель, никто не может уничтожить. И ничто не может уничтожить тебя. Вот о чем я проповедую. Я не проповедую о Моисее, потому что Моисей умер, уже все, о нем. Но это пример для нас. Он родился вообще в неблагоприятной остановке, ситуации, обстоятельства. И исход, откройте исход первую главу. Книгу Исход, первая глава, 6 или какой стих там? 16 стих. Исход 1:16. Это как пример для нас. Он родился в такое время, как мы можем сказать, он, как можно сказать, как называют такие ребята, такие дети. Не повезло, то есть не повезло ему, он не желаемый ребенок. Нежелаемый ребенок. Первая глава, 16 стих. Только что фараон постановил, что любой ребенок, который родится, и у евреев, мальчиков, чтобы убили их. И 16 стих написано, и сказал, когда вы будете побивать у евреянок, то наблюдайте при родах, если будет сын, то умерщвляйте его, убьете его, если это сын, евреи родят. А если дочь, то пусть живет. И как раз после этого постановления фараона, царя, как президента, президент страны постановил, чтобы тебя убили, когда ты еще в утробе матери. Не как будто он обречен. Это как обреченная судьба, как безвыходная ситуация. Как, если бы это было на Украине в 99 году, наверное, его мама бы пошла делать аборт. И многие люди, которые идут на аборт сегодня, они идут по намного меньше угрозы, по намного незначительной угрозы. Никакой президент не постановил, что убьете его, если он родится. А люди уже идут на аборт. Но слава Богу за маму этого Моисея. Несмотря на то, что сам президент, фараон, сам постановил, чтобы убили этого ребенка природа. Она донесла его. Для некоторых из нас это был бы повод хороший. Чтобы говорить, я освобожусь от этого ребенка. Но она верит, и она знает, что жизнь не дается случайно. Любая жизнь, которую Господь вдохнул в утробу, это значит, уже есть судьба готовая, которая ждет эту жизнь. И поэтому, мы можем очень часто, мы сейчас думаем, что есть Моисей родился не в то время,
Ни благополучное время, но время угрозы, время опасности. Значит, он несчастливый ребенок. То есть нежелаемый ребенок. Это ребенок, который несет неприятности. Это ребенок беды, это, не надо. То есть такие настроения, да, у родителей. Когда я нос его, я упала, или муж ушел от меня, или меня, папа уволили с работы, или что-нибудь такие. Это ребенок несет какие-то неприятности. И мы огорчаемся, и мы думаем, что это не такой ребенок, не благополучный ребенок, не желаемый ребенок. Слушай, всякий раз, когда есть такая атака на ребенка или на взрослого, на любого человека, либо в утробе матери, либо в свободе, если есть такие атаки на вас, что люди делают постановление, чтобы уничтожить вас, это значит, есть судьба на вас. Есть призвание Божье, есть цель. Это значит, вы помещенный ребенок. Как? Помещенный, да. То есть вы отмечены небом. Вы отмечены Богом. Это значит, что есть призвание для вас. Это значит, Бог хочет использовать вас. Это значит, для чего-то Бог дал вам жизнь. Когда моя мама несла меня, не бывает такой. Она меня несла 12 месяцев. Не могли родить. Операция врачи не решались. Никто ничего не мог делать. 3 месяца лично я там стоял, лежал. Дьявол не хотел мне дать. Они хотели силой выбросить, очистить. Мама говорит, я пойду домой. Пускай сам выйдет или убьет моего ребенка. Аборт делать насильно. Но я жив сегодня. Когда есть судьба для кого-то, дьявол не может стоять и смотреть на это спокойно. Поэтому, когда атаки, такие неприятности, не расстраивайтесь, какое-то невезение, нежелаемое. Нет, как раз, значит, судьба ждет. О чем я говорю? Освободителя нельзя уничтожить. Никто вас не уничтожит. Ситуация и проблема, которую ты проходишь на сегодняшний день, это ерунда. Вот, ни проблема не уничтожит тебя, и не только проблема не уничтожит, ни враги не смогут уничтожить, потому что мы с вами, каждый из нас, помещены Богом освободителей. Мы освободители, и закон Бога такой, закон духовного мира такого, освободителя нельзя уничтожить. Так что это твоя проблема, плевай на нее. Это очередной этап, через который ты перешагнешь и пойдешь дальше. Она не уничтожит тебя. Эти твои враги, которые угрожают и говорят тут, пускай говорят еще 2 раза больше. Пускай напечатают в прессе то, что они хотят делать с тобой. Это будет только еще больше свидетельство тебе, что никогда не состоится то, что они сказали. Никакой враг не может тебя уничтожить. Почему? Потому что победителя нельзя уничтожить. Никакие планы, намерения, никакая инфляция и экономические проблемы и трудности не может тебя уничтожить. Какой-то Божье действие придет. Бог что-то сделает. Если ему надо, он остановит луну. Если ему надо, он превратит день в ночь, чтобы тебя освободить. Если ему надо, он пошлет ангелов. Если ему надо, он пошлет негра с Африки. Если ему надо, что только он не может делать. Это все из-за того, что ты освободитель. Ты не можешь быть уничтожен. Ты не можешь быть уничтожен. Ты должен быть освобожден. Ты должен быть спасенным. Ты должен быть избавлен с этой ситуации. Ты должен видеть свет твоей темноты. Конец твоего туннеля должен быть яркий день. Поэтому Бог сделает, что требует, и что необходимо для этого. Он заплатил любую цену, чтобы сказать свое слово, и подтвердить свою истину, что освободителя уничтожить нельзя. Ты помещенный Богом, как освободитель. Ты имеешь судьба за тобой. Небо и небесное воинство рядом, чтобы убедиться в том, что любая ситуация, любая проблема, любое обстоятельство, любые угрозы, чтобы ты прошел.
Ani mogu tebia, te možeš biti neprijatna. Te možeš patrpiti какое-то поражение. Te možeš разочароваться. Тебя может быть больно. Тебя могут ударить. На тебя могут нападать. Тебя могут остановить. Тебя могут придержать. Тебя могут ударить. Но не удастся никому тебя уничтожить. Никому. Я говорю, никому. И, братья, Моисей есть пример для этого. Его судьба была предрешена человеком о том, что он должен умереть до его даже рождения. Человек постановил, но Бог не согласился. Какой бы ни были человеческое постановление на твою жизнь, у Бога есть другое, противоположное. Какой бы ни было индикации на твои проигрыши, на твоего промаха, на твоего уничтожения, Бог говорит стопроцентной противоположности. Не согласись с дьяволом, не согласись с фараоном, не согласись с его постановлением. Смотри наверх, откуда приходит твоя помощь. Твоя помощь приходит от Господа, который владеет небо и землей. Вот от него судьба освободителя зависит. Скажи, Господь, я твой освободитель. И моя судьба идет только от тебя. И зависит только от тебя. Моисей это яркий, пример. Сказали все. Смерть. И он родился, И родители его, конечно, в панике. Они знали, что делали соседями. Пускай это происходит с соседями. Пускай убивают детей соседей. Пускай это происходит в обществе. Экономика падает, безработица. Почему ты должен верить в то, что ты потеряешь работу? Почему ты должен верить, что с собой произойдет то же самое, что с соседями и твоими коллегами? Забудь об этом. Пускай происходит с кем угодно, несчастье или какие-то вещи, с тобой будет по-другому. У тебя другая судьба. Но, родители Моисея не знали. Они начали в панике, они начали пытаться сами, охранить и утаить его. Но, конечно, они пытались утаить его в течение 3 месяцев. И после 3 месяцев уже нельзя было утаить этого ребенка. Все, он растет, он начнет уже скоро ползать. Вот ребенок этого еврея, надо его убить, а его найдут. Нельзя уже больше 3 месяцев его утаить. И они сказали, все, надо его выбросить теперь. И они его на самом деле выбросили. Слушай, даже если твои родные отказали от тебя, Бог не отказал. Если мама, папа, родственники сказали, что все, мы отказались от тебя. Даже если они бросили тебя в помойку, ты там не останешься. Есть тот, который смотрит день и ночь, который не дремлет и не спит. Макита. Слушай, это именно ради тебя Бог не дремлет. Он не может себе это позволить, только чтобы тебя защищать. Бог не может себе позволить спать из-за тебя, чтобы ты был в безопасности. Забудь! Брось всякие опасения и страх. Если есть опустошитель миру, пускай гуляет, это не для тебя. Если есть воры и бандиты и мафиозники миру, которые нападают на людей, уничтожают людей, пускай уничтожают всех. Это не для тебя, они не для меня существуют. Для меня нет, они не существуют для меня. Если есть бандиты, те, которые наемные убийцы в миру, зачем тебе бояться их? Они существуют для подобных себя. Ты есть освободитель в своем классе. Отдельном классе своем. Все. Ты не существует для рода их. Они его выбросили. Но вроде бы это уже 100%. Они его должны были его выбросить в текущую река. Но они его положили возле реки. И вы знаете, родители вернулись домой, оставили племянницу. Посмотреть, когда он умрет. Дочку. Это дочку оставили.
старшую дочку, чтобы посмотреть, когда умрет. А потом принесли им, прийти сообщить им, чтобы они успокоились и ожидали следующей беременности, которая будет дочерью. Но ей некогда дождаться этого. Слушай, твои враги не дождутся твоей смерти. Не дождутся. Не дождутся. Серьезно? Не дождутся. Не дождутся. Ты будешь светить и сиять. Если кому можно еще понять, ты будешь понять и увеличиваться. Кому не надо, конечно, не обязательно. Давайте вернемся в Деяния апостолов, 7 глава. Чем же Бог занимался в это время? Ответьте мне, пожалуйста. Но где же был Бог, когда фараон постановил такое постановление? Где Бог был? Он что, спал, пропал или парализовался? Где был Бог, когда это проблема? Когда вот он же хотел, он же уже помазал Моисея из утробы. Но он же сам знает, когда... Неужели Бог не может остановить фараона? Скажи, почему Бог позволяет, чтобы это со мной случилось? Алло, слушай. Примите решение не задавать такие вопросы больше Богу. Но почему ты, где ты был, почему Бог позволил это, а? Ну как Бог мог такое позволить? Ты что, умнее Бога или что? Не понял, не? Если он уже его допустил, эту ситуацию, то скажи ему спасибо тебе, Господь, я теперь жду твоего выхода с этой ситуации. Если ты допустил это самое, ты тоже сам найдешь, как вывести. Есть кто-то здесь в зале, у кого проблема с головой, психиатрической ситуации. Либо вы в зале, либо вы молитесь за человека, родственник. Я вижу психиатрическую ситуацию. Если вы в зале, или вы молитесь за человека, где бы это не было, или вы родственник, поднимите ваши руки. Нет, не может быть. Хорошо, давайте я помолюсь за вас. Вы пойдете, посложите эту руку на эту голову этого человека, когда вы придете. Освобождение придет. Избавление догонит этого человека. Слушай, поднимите эту руку. Некоторые из вас, кому это относится, вы начинаете чувствовать жару прямо в этой вашей руку сейчас. Вы начинаете чувствовать жару прямо сейчас. Именем Иисуса, Господь, я знаю, что ты помазываешь эти руки сейчас. И когда они пойдут, пойди с ними. И чтобы эти бесы и болезни преклонились и послушались помазанием твоего духа, который выйдет из их рук на этих людей. Именем Иисуса, пускай они насили твое освобождение. Во имя Иисуса. Аминь. Чем Бог занимался, когда фараон принял такое постановление? Почему Бог это допустил? 7 глава, 20 стих. В это время родился Моисей. Мы скажем, это плохое время, да? Нет. Если Бог его допустил родиться в это время, слава Богу. Написано, за все благодарите. Значит, так нужно. И здесь написано, в то время родился Моисей и был прекрасен перед Богом. Бог не обращает внимания на сатану. Бог дал ему, не просто дал ему родился, он был прекрасен перед лицом Бога тоже. Бог имеет свою программу, несмотря на то, что фараон делает. Пускай фараон принимает всякое постановление, которое он хочет, это и Бога не волнует. Бог говорит, это не моя проблема. Пускай принимает. Бог говорит, вы видите, Бог не напоминает о себе, о фараоне. Все. Пускай принимает всякое постановление, которое он хочет. Мы должны быть как Бог. Не надо обращать ненужное внимание на то, что твои враги делают. Не надо обращать ненужное внимание на то, что твои проблемы говорит. Занимайся Богом. Занимайся твоим делом. Занимайся Божьей программой.
Тогда мы начинаем обращать ненужное внимание, тому, что дьявол делает. Тогда у нас неприятности, тогда дьявол начинает на нас давить. Но здесь Бог делал что-то другое. Он говорит, что он был прекрасен перед Богом. 3 месяца он был питаем в доме отца своего. И 21 стих. А когда был брошен, взяла его дочь фараонова. Слушайте внимательно. Вы здесь? Пока родители Моисея переживали, как нам его спасти, Бог был занят, занимая и производя работу на дочери фараона. Слушай, Бог специально сделал ее бесплодной, потому что Моисей должен родился. Почему ты должен думать, что Бог был парализован, когда у тебя проблема появилась? Он до тебя увидел эту ситуацию. Мы думали, что проблема возникла, когда Моисей родился, или когда фараон сделал постановление. А Бог уже за 10 лет того, уже сделал эту дочери бесплодной, чтобы она уже была готова любого уже принять. И вы знаете, и когда, слава Богу, что родители бросили Моисея наконец в реку, потому что Бог ждал, когда же он приведет его к этому Моисею. Слушай, есть некоторые ситуации в вашей жизни. Кто-то отказался от тебя, и ты плачешь. Ерунда какая. Ерунда какой-то. Потому что если бы родители его не бросили в реку, дочка фараона бы не нашел его. Надо было радоваться, когда кто-то отказывается или бросает тебя. Потому что если человек не откажется от тебя, Бог тебя не может принять. Потому что пока твоя надежда на человеке, у тебя никогда Богу верит. Почему вы должны считать за трагедию то, что мир считает за трагедию? Кто-то сказал, что у кого нет ребенка. Женщина, сестра, сколько лет ты ходишь в церковь? 10 лет. У тебя нет ребенка? Нет. Сколько тебе лет? 40 лет. Не плачь, не плачь. Кто тебе сказал, что ей плохо? Нет, кто вообще тебе сказал, что это трагедия, что у нее нет ребенка? Разве написано? Если написано, тогда мы можем это сказать. Кто сказал, написано, что закрыл утробу Анну, кто закрыл? Анна, Сафари или муж? Или вторая жена мужа? Кто закрыл утробу? А потом вы будете ее жалеть. Потому что у Бога другая программа. Того, что у тебя нет, это потому что у Бога есть лучше для тебя. Что-то. То же самое здесь. Его выбросили. И беби плакали. Как это его выбросили? А Бог говорит, вы дилетанты, в духовном мире. Дилетанты в Божьих вещах. Меня гонят, убьют. Потому что если бы тебя не гнали, ты бы не побежал к Богу. Есть некоторые из вас, пока вас не будут гонять, с угрозой вам некогда найти Бога. Вот, нужно было его выбросить. И Бог радовался, когда его выбросили. Вы знаете почему? Потому что Бог ждал, когда они его выпустят. И когда Бог увидел, что его уже выбросили, слава Богу, дошло до них наконец-то. И Бог сразу пошел, вы знаете куда? Бог пошел сразу к дочке фараона. Может быть, даже по твоему расписанию, ты не должна была идти купаться сегодня. Но именно сегодня выбросили этого ребенка. И хочешь, не хочешь, какое-то откуда-то появляется желание купаться. Даже если она это сделала только что утром, она должна была снова туда идти. Потому что есть тот Бог, который правит над царством человеков.
Не связь со мной. Потому что написано, что только Он производит и желание, и хотение. И хотение, и действие. Только Он производит. И поэтому как-то, я не знаю, где это фараонка была, дочка фараона была, но она, наверное, где-то спала. Может быть, это была ночью. Но что-то пришло, что-то, я уже, она не находит себе уют. Конечно, она была дочка принцессы, царя. У нее обязательно там должна быть купальня дома. Ванна должна быть дома. Может быть, даже целая баня там была. Кто его знает. Но там ее, она перестала находить удовольствие, удовлетворение в ее домашние условия. Она должна была идти туда, куда Бог ее посылает. Очень часто ты делаешь некоторые вещи, ты не находишь удовлетворение. Потому что есть куда-то вещи, куда Бог хочет тебя понять. Поэтому, когда ты видишь, что ты разочаруешься, и у тебя что-то не идет, чего плакать, да? Идти дальше. Подними твою голову. И когда они его Моисея выбросили, Бог был занятым процессом его освобождения. Мы обычно же не видим то, что Бог делает. Мы же не видим, что Бог кого-то уже парализовал, уже сделал это самое, как это, неплодное, бесплодное там. Мы же это не видим. Мы думаем, пошли. Многие из вас вы плачете о вашей ситуации теперь, вместо того, чтобы радоваться. И наша беда в том, что мы часто видим то, что дьявол делает, только не то, что Бог делает. Кто-нибудь здесь со мной? Они плачут, как же нам его спасти? Такое постановление, неудачный ребенок, почему именно такой, я забеременела такой, она, наверное, уже себя мучит, почему я такая жена, не это самое. И муж, наверное, уже говорит, что почему ты именно парня и ребенка это. А Бог в это время работает. Слушайте меня сюда. Слушайте. Может быть, и у вас будущий освободитель. Есть какие-то ситуации, которые вас как будто неблагополучные, что-то, только что вы начинаете что-то делать, какое-то постановление приходит. Только что вы начинаете что-то делать, начальник запрещает. Только что у кого кто-то другой делает, получается. У кого-то что-то не имеет планы, у них выходит. Как только что ты что-то хочешь делать, должен быть. Ну, тупик. Почему только у меня такой тупик? Успокойся. Если бы мы поверили, что Моисей есть тоже неблагополучный ребенок тупик, мы бы уже его аботировали, мы бы дали ему не дали возможность родиться. Но если Бог позволяет так произойти, значит он его лучше что-то дать. Вот. И его выбросили, и Бог в это время уже говорит, что слушай, иди сюда, парень. Лisten. И Бог говорит, мама, папа, слушайте, дело в том, что если бы я не позволил фараону сделать такое постановление, ребенок этот бы остался у вас. А он имеет такую судьбу, что он должен быть воспитан в царском дворе. Я должен позволить и создать такую ситуацию, чтобы он был воспитан в том месте, где его судьба будет полезна. Богу должен бы позволить этому случиться, чтобы Моисей попал туда именно во дворец фараона. Потому что его судьба будет связана с этим дворцом. Он должен знать все входы и выходы. Кто-нибудь со мной? А вы плачете. Почему ты успокойтесь. Освободителя нельзя уничтожить. Нельзя. Нельзя. Никто вас не уничтожит. Пускай происходит все условия. Скажите, Господь, видите, дьявол все делает здесь. Мы видим только все, что дьявол делает. А Бог что-то там потихонечку
No meta ni vidim. No jeste meta ni vidim. So ravno blagodariti Gospoda. I duhom vere. Duhom vere. Da veri sa što? Da. Bog su ta delaj. Da, jest Bog nada mной. Da, Bog ne позволи зло случиться. Да, Бог превратит мое зло на добро. Да, Бог изменит мою ситуацию, мои обстоятельства. Я освободитель в Его руке. Я служу Ему. Я посвятил себя Ему. Он ведет меня. Моя судьба зависит от Него. Он защищает меня. Он руководит мною. Он ведет меня. Он доведет меня до моей судьбы. Он сделает дорогу там, где дороги нет. Он найдет выход там, где выхода нет. Он избавит меня. Он повезет меня туда, куда я должен идти. И Он поставит меня на мою высоту. Я доверяю Ему. Он мой спаситель. Он мой руководитель. Он мой путеводитель по жизни. Он уберет того, что меня мешает. Он придет в свое время. Пошлет помощь благовременно. Он поможет мне. Я доверяю Ему. Дьявол, ты можешь бить меня. Дьявол, ты можешь ругать меня. Да, я могу разочароваться. Да, я могу временно остановиться. Да, я могу, может быть придержан тобой. Да, я могу как-то огорчиться, плакать. Но все равно я выйду победителем. Рано или поздно. Я выйду победителем. Они разочаровались, терялись, плакали. Почему у нас родился сын? Мы молились за дочку. Почему сын? Его же убил сейчас. А Бог улыбается. И подготавливая в это время дочку фараона. Он знает, что делать. Чтобы она приняла его. И он это сделал. И когда она увидела этого ребенка, она говорит, слушай, я не просто его возьму, вообще я его возьму к себе. И я начну его воспитывать не просто во дворе царском, фараонском, но я так сделаю, что и буду вообще его воспитывать как сына. Потому что есть некоторые мудрости и познания, без которого Моисей не мог бы исполнить свое призвание. Слушай, поэтому в 22 стихе, вот в этой 7 главе написано, что он был научен во всей мудрости и познании Египта. Потому что Бог знает, что для того, что он его призвал, для той высоты, куда он его собирается довести, без этих мудростей он бы не получилось бы его призвание. Алло, слышит меня сюда. Бог знает. Для того призвания, которое Он имеет для вас, для той силы, для той славы, которую Он готовит для вас, необходимо вам пройти через вот эти ситуации. Потому что если вы не пройдете через эти ситуации, вы не будете подготовлены. Вы не будете в состоянии. Вы не справитесь с призванием. Перестань плакать. Перестань плакать. Знай одно. Освободителя уничтожить нельзя. Ты в Божьей руках. Ты в Божьей руках. В Божьей руках. Ты в Божьей руках. Братья, вы особенные. Нам так повезло быть в церкви. Нам так повезло быть спасенными. Нам так повезло знать дорогу в жизнь. Нам так повезло знать Библию и быть открытым к Священным Писаниям. Нам так повезло слушать проповеди, определить судьбу, чтобы не блуждаться, не потеряться, не жаловаться, не припадать, не совершить самоубийство скороспешно. Какой честь мы имеем во Христе Иисусе? Так что испытание для нас – это ерунда. Так что искушение для нас – это ерунда. Они всего лишь ступени. Ступени для той высоты, которую Господь имеет для нас. Если бы все это поняли, вы бы поменьше плакали.
Спросите у моей жены, я всегда радуюсь. Когда мне тяжело, я говорю, Бог в контроле. Я не нахожусь в депрессии. У меня не бывает плохое настроение. Потому что я знал, что я живу для чего-то. Я живу, чтобы принести народу освобождение и избавление. Начни верить в твое призвание. Начни верить, что Бог помазал и поставил тебя для чего-то хорошего. А на плохое обрати поменьше внимания. Поговори с Богом об этом. Если он его не останавливает, ничего не делает об этом, значит он делает самую лучшее, которое ты не видишь. Освободителя невозможно уничтожить. Так что твоя болезнь – это не к смерти. Твоя безработность – это не к смерти. Твоя семейная ситуация – не к смерти. Кто-то говорит, что муж ушел от меня, и я скорблю. Я говорю, куда он ушел? К соседке. А соседка верующая? Нет. А он тоже нет, отошел или что-нибудь. А чего ты расстроена? О, жалко, все-таки. Алло. Для некоторых из вас нужно, чтобы такие мужья поскорее убежали, чтобы вы могли исполнить свои предназначения. У тебя нет проблем. Не скорби. Не сделай себя трагедию в пустом месте. Доверяйтесь Богу, что Он ведет вас, что Он направляет вами, что Он знает вашу жизнь, ваше будущее. Служите Ему максимально, поклонитесь Ему, будьте верны Ему и будьте уверены, что Он не подводит своих. И Он всегда работает тихорее. Где-то работает. Где-то работает. Вы не видите это, но Он что-то делает. Он не бросил вас. Он не забил вас. Он не покинул вас. Он знает эту ситуацию. Раньше вас причем. Он знает. 7 глава там. Обратите внимание, 19 стих. Или 18-19. До тех пор, пока восстал иной царь, который не знал Иосифа. Этот ухищряясь против рода нашего, притеснял отцов наших, принуждая их бросать детей своих, чтобы не оставились живы. Это ужасно, правда? Принуждали их, притесняли их, вынуждали бросать детей, убивал их детей и так далее. И вы знаете результат всего этого? 17 стих. А по мере, как приближалось время исполниться обетования, о котором клялся Бог Аврааму, народ восстал и умножался в Египте. Вы не помнили, вы не поняли. Условие ужасающее стало. Условие стало невыносимое. И давали такие работы, бремя, такое бремя на них, что они должны были умирать один за другим. Убивали их детей. Но вы знаете, что случилось? При этом всем умножении, притеснение, написано, народ умножался в Египте. Да, с одной стороны притеснение. Да, с другой стороны убийство детей. Да, с третьей стороны тяжелый труд. Но почему не заметить то, что Бог делает? Тоже с другой стороны умножая их. Слушайте, всякий раз, когда ты видишь одна или две вещи, что дьявол делает против тебя, в то же самое время Бог делает 20 раз больше. Только дело в том, что ты хочешь видеть. Что ты хочешь видеть?
Что ты хочешь видеть? То, что Бог делает, не то, что сатана делает. Не слышу? Бог все равно делает больше. Скажи своему соседу, не расстраивайся. Бог все равно делает больше в твоей жизни. Алло? Я наглядный пример. Наглядный пример, братья. Ответьте мне на такой вопрос. Ответьте мне на такой вопрос. Вы здесь? Что больше? Постановление фараона или того, что Бог делал, что он приготовил дочку того же самого фараона, чтобы взять домой к себе Моисея. Что больше из двух? Дочка фараона, правильно? Нет, да? Фараон. Вы думаете, что постановление больше, да? Я думал, что то, что эта дочка взял Моисея, намного больше, чем того постановления убивать детей, которые фараон делал. Да, это ужасно, когда убивают детей. Но Бог делает что-то больше, тихаре. Бог делает намного больше. Помните Иисуса? Когда он родился, как его зовут, Ирод или как Ирод, сделал постановление, убьем все детей. Давайте посмотрим, это, наверное, будет последнее место Писания. Есть 2 глава Матфея. Матфея 2. Я заканчиваю. Матфея 2, 13. 13-14. Когда же они отошли, вот ангел Господень является во сне Иосифу и говорит: «Встань, возьми младенца и матерь его, и беги в Египет, и будь там, доколе не скажу тебе, ибо Ирод хочет искать младенца, чтобы погубить его». Он встал, взял младенца и матерь его ночью и пошел в Египет. И там бил до смерти Ирода. Да сбудется сказанное Господом через пророка, который говорит: «Из Египта возвал я сына своего». Скажите: да сбудется. Слушайте сюда. Вы знаете причину, почему Бог допустил, чтобы Ирод сделал такое постановление? Чтобы убивали детей? Только для одной причины. Да сбудется. Потому что Бог хочет что угодно сделать, чтобы его ни одно йота его слова не прошло не исполнено. Вот, должна быть где-то создана ситуация, чтобы было написано, чтобы сбила вот это слово, что из Египта вызвал я сына своего. Многие ситуации, чтобы вы дошло, поэтому я сидел. Присел, да. Поэтому, значит, слушайте. Многие ситуации, которые Бог допускает в вашей жизни, это чтобы исполнилось какое-то намного более значительное обещание и обетование в отношении вас. Потому что он говорит, что он делал постановление: убивайте детей, убивайте, кричи, как хочешь. Хорошо, кричи. Ты станешь счастью исполнения Божьего обетования. Бог будет использовать все твои проблемы, все твои врагов, и все твои искушения и так далее, чтобы было счастью исполнения обетования Божьего в твоей жизни. Все, и всего лишь на все. А ты уже в панике, что от инфаркта уже не умер. Не умери от инфаркта преждевременно. Успокойся, забудь о твоем страхе. Что ты мне делаешь? Успокойся. Это все было допущено. Чтобы то, что уже Богом сказано в отношении тебя, чтобы она исполнилась. Да будущее. Поэтому Бог будет загонять вас в такие угли, Он будет загонять вас в такие ситуации. Нормально. Да будущее.
Его воли и обетования в отношении нас. То из нас желает, чтобы Божьи намерения, обетования и воля исполнили в его жизни. Вот. Поэтому, когда вы будете проходить через какие-то ситуации, обстановки и так далее, помните, освободителя уничтожить нельзя. Это все, это просто все было допущено для того, чтобы подготавливать освободителя для своей миссии. Склони свою голову и скажи Господу спасибо. Или вы встаньте, как вы хотите. Кто хочет, может встать. Давайте будем молиться. Господь, я благодарю. Я теперь знаю, я уверен, что эта проблема мне не страшна. Что эта проблема мне не страшна. Никакая проблема мне уже не страшна. Никакая ситуация мне уже не страшна. Ты выведешь меня в свое время. Ты прославишь меня в свое время. Ты явишь свое чудо надо мной в свое время. Я благодарю Тебя, Господь, что я Твой освободитель. Ты назвал меня освободитель. Ты избрал меня освободитель. Я благодарю Тебя, Господь, что освободителя уничтожить нельзя. Эта проблема меня не уничтожит. Эта проблема меня не убьет. Эта ситуация меня не возьмет. Я благодарю Тебя. Я войду в царский двор. Я войду в мое предназначение. Именем Иисуса. Поговорите с Богом. Один на один. Каждый сам по себе. Поговорите с Ним серьезно. Скажите ему ситуацию, скажите ему, Господь, я уверен, то, что с Моисеем будет со мной. Чудное избавление будет. Прекрасное избавление будет. Не огорчайтесь, не расстраивайтесь, не падайте в панику. Все нормально. Все нормально. Бог не спит, Он не дремлет. Он не уснул. Он не умер. Он не заболел. То, что Он допускает, это не для вашего разрушения. То, что Он допускает, это не для вашего уничтожения. Это вас не уничтожит. Это чтобы что-то большее было исполнено в вашей жизни. Чтобы что-то большего исполнилось. Чтобы что-то большего исполнилось. Чтобы что-то большего исполнилось. Чтобы что-то большего исполнилось. Скажи, Господь, я доверяю Твоему суду. Я доверяю Твоему решению. Я доверяю и полагаюсь на Тебя, Господь. Я не буду обвинять Тебя. Я не буду упрекать Тебя. Ты прав на 100%. Только Твои воли пускай происходят в моей жизни. Пускай дьявол меня не загонит. Пускай никакие мысли дьявола не пройдут в моей жизни. То, что Ты хочешь, будет. Господь, я покоряюсь Тебя, Ты мой Господь. Твои воли исполнятся в моей жизни. И только Твои воли. Я не буду ругать Тебя, я не буду обвинять Тебя, я не буду жаловаться на Тебя, я не буду роптать. Господь, Ты, мой Бог, Ты ведешь меня, и Твое решение правдивое, Твое решение правое. Я благодарю Тебя, Господь, за это. Господь, Твое слово было произнесено и услышано сегодня. Время пришло, чтобы Ты дал подтверждение чудеса и знамения. Я молюсь именем Иисуса, чтобы явление Сына и Духа производили откровения и подтверждение в жизни Твоего народа и Твоих детей сегодня. Господь, Ты уже проговорил. Дай, чтобы это слово стало плотью. Дай, чтобы из духовного мира материальное произошло. Дай, чтобы из невидимого видимое мы узрели. Именем Иисуса, чтобы мы могли понять Тебя больше. И чтобы мы могли видеть, как Ты видишь. И мы могли исполнить, к чему Ты призвал нас. И чтобы мы, как освободители, могли не останавливаться или огорчаться от того, что происходит вокруг или с нами. Но чтобы мы могли стоять и идти, произвести освобождение, которому мы поставлены. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. Господь, я запрещаю эти язвы желудка во имя Иисуса. Я повелевал, чтобы эти все язвы исцелялись прямо сейчас. Именем Иисуса. Тебе слава. Аминь. Разве Бог не чудный?